Доброго времени суток всем гостям и подписчикам моего канала. С вами снова я, Елена. И сегодня мы с вами, дорогие женщины, мужчины, если смотрят видео, мы сегодня с вами погадаем и посмотрим, что у нас при дороге, что на пороге, а что в двери стучит. Ну, простыми словами, что собирается к вам прийти, что уже практически пришло, и что уже вот оно на днях сбудется. Итак, кому интересно, присоединяйтесь. И мы сегодня будем с вами гадать на 3 колодах, интересных колодах. Что у нас при дороге, мы посмотрим на ведьмочках. Ну, а дальше у нас цыганское таро пойдет. Итак, смотрим, по 5 карт буду выкладывать. Что при дороге, что собирается, что наклевывается. Какие события уже формируются, чтобы войти в вашу жизнь. Итак, смотрим. Или кто, допустим, при дороге. Итак, первая карта — 2 жезлов. А это перемены. И перемены в новизне. То есть что-то новенькое. Новенькое, да? То есть это может быть новое дело. Это может быть новая задумка. Это как договор идет такой деловой, огненный, да, договор. То есть что-то нужно сделать быстро, новое. Вы чувствуете, что нужно что-то обновить, и оно будет обновляться. То есть многие даже ждут, ну когда же какие-то перемены в лучшую сторону начнутся. Вот что-то новое формируется. Давайте посмотрим, хорошее или плохое. 5 мечей. Карта повешенного. И 3 пентаклей. А нужно что-то убрать. Будет убираться что-то из жизни. 5 мечей — это может быть как вы сами. Это, знаете, все рушится до основания. Вот. То есть что-то ломается, и эта поломка потом меняется 3 пентаклей. Но пройдет какое-то время. То есть не зря оно показано, что оно при дороге только формируется. То есть сначала будет что-то ломаться, что-то убираться, выметаться, очищаться, а затем карта повешенного. Ой, простите. Карта повешенного, она говорит, во-первых, о том, что человек глубоко вдумывается. Вот человек смотрит на вещи, то есть рассматривает какие-то варианты, может быть, предполагает. Вот. Идет время, а потом выпадает 3 пентаклей. То есть вы приступаете к делу. 3 пентаклей — это когда люди ударили по рукам, о чем-то договорились. Это может быть, допустим, вы оставляете какую-то работу, уходите на новую. Вы оставляете какой-то коллектив, уходите в другой коллектив. Именно коллектив, потому что 3 пентаклей — это финансовый договор. Дальше. Допустим, вы хотите что-то перестроить или переделать в своем доме, в помещении. Опять же, вы что-то ломаете, и потом вы думаете, как, вернее, уже потом у вас думки идут сначала, да, а потом вы притворяете свой новый план в действие. Это может касаться отношений, чего угодно. То есть что-то сначала рушится, потом идет какой-то период, да, то есть не сразу вот у вас что-то сломалось, или вы там от чего-то избавились, и хлоп, и новое. И потом идет какое-то вот обновление по-новому. На расчищенном месте, на расчищенном поле вы что-то новенькое выращиваете. Так, это может и дач касаться, до чего угодно, любой сферы жизни это может касаться. Так. Смотрим дальше. Значит, перемены и обновления. Это при дороге. Следующая карта. Следующая у нас карта. Следующая карта — 6 мечей. 6 мечей
что при дороге? Это может быть, знаете, какие-то планы насчет дальней дороги, допустим, или какие-то долгосрочные планы, то есть вы себе что-то запланировали, вот. Может быть какая-то неопределенность. Неопределенность это начатое дело, да, начатое дело, и оно требует какого-то времени. Вот. Шестерка мечей может говорить о перемене места жительства, шестерка мечей, но это только еще формируется, это только приходит в вашу голову, это какие-то наметки, то есть вы только это все планируете. Но я так думаю, что может быть вот с этой неопределенностью, что с ней связано? Да, вот еще хаос, зеленый человечек здесь. Это карта дурака. Это карта дурака, хаос. То есть это может быть еще не сформировавшееся решение по поводу отъезда, переезда, каких-то действий. То есть вы можете, допустим, что-то, у вас один период заканчивается, но другой, он только-только формируется. Вот. Но я так думаю, что может быть еще планы какие-то связанные, допустим, с ребенком. Вот, потому что зеленый человечек, ой, ну, карта дурака, да, карта дурака или карта шута, она может говорить как о ребенке и какие-то планы, связанные вот именно с ребенком. Их нужно будет, может быть, даже и осуществление-то их не требуется именно сейчас, а вот именно через какой-то промежуток времени. Это поступление, допустим, это обучение, это работа, это как-то пристроить, допустим, детей, это что-то прикупить им. То есть вот так. А также могут быть планы, допустим, на новые отношения, потому что это карта новизны. Вот так. Что еще у нас при дороге? А при дороге у нас выпала карта звезды. Это идет исполнение желания. То есть то, что вы задумали, то, о чем вы мечтаете, это не обязательно все. Это одно из множества, допустим, ваших желаний. То есть, но это важное, это очень важное в вашей жизни. И оно непременно, оно уже формируется. Оно уже формируется, уже звездочка показана. То есть где-то зреет исполнение вашего заветного желания. Следующая карта королева жезлов. Королева жезлов – это активная женщина, это королева. То есть это может быть вот так засучить рукава, да, и что-то сделать. Вы думаете, вот надо бы за что-то взяться, нужно это сделать, но пока не решаетесь, и все-таки вы прекрасно понимаете, что если это уже попало, да, в поле, скажем так, в поле зрения, да, вашего, то это непременно вам нужно сделать, и вы это сделаете. Какая-то активность идет, то есть это множество дел, это быстро, это что-то активно и напористо, что-то нужно будет сделать. И эти дела, они вас ждут. Они уже формируются. То, что вам нужно сделать, это уже формируется, это непременно будет. А также у вас еще при дороге какая-то женщина показана. Может быть, если кто загадывает всегда на крестовую масть, то это может быть и надежда крестового короля. Понимаете? И при дороге, может быть, к вам мужчина какой-то, допустим, стремится. Вот. И непременно хочет к вам попасть, его желания, его надежды. Ну и вот именно женщина какая-то у вас идет при дороге. Кто-то собирается к вам, кто-то к вам обратится за каким-то вашим участием. Ну, еще одну карту я выложу, и здесь 8 мечей. А здесь какие-то обстоятельства, такие, из которых будет сложно выйти. А также вы можете от кого-то закрываться. И что за этим последует? 7 кубков. Это ложный плен. Это знаете, какая будет ситуация? Как будто бы, да, нужно что-то делать, допустим, а может быть, не будет каких-то возможностей. Понимаете, как? Вот. Но это ложное, выход есть. И какой здесь у нас выход? У жезлов прибыль показана. Может быть еще так. Допустим, если это касается отношений. Многие женщины, допустим, думают так. Если там рассталась с каким-то мужчиной или какие-то неприятности произошли, то она закрылась и думает, все, дверь закрыта,
вот на порог не пущу или никаких переговоров, ни на какой компромисс не пойду. Это все ложное, потому что туз жезлов вам обещает и уже собирается, да, уже так вещички собирает, дорогу собирается мужчина. Вот он вам показан. То есть, может быть, кто-то уже отказался от отношений, вот, решил, ну, лучше буду одна, допустим, да, или действительно больше не вернусь к каким-то отношениям, или мне больше вообще никто не нужен. Но мужчина у вас показан при дороге. То есть мужская карта показана, а также вам показана прибыль. Если вы будете думать, что вы попали как в западню в какую-то и не можете никак оттуда выйти, как в лабиринте бродите, бродите и никак не можете найти выход, а будет такое чувство, то помните о том, что туз жезлов это рост, это цветение, это прибыль идет, понимаете? То есть эта карта, она всегда говорит о прибыли, и путь непременно будет найден. Тузы это всегда, как знаете, среди младших арканов, это тоже двери, и очень важные двери. Перед вами откроются эти двери. Вот это у нас с вами при дороге. Так, ну давайте теперь посмотрим, что на пороге, что уже близко к нам подкралось. И уже поднимается, да? Уже по ступенечкам поднимается, приближается к нашему порогу. Итак, смотрим. Итак, на пороге карта мир. Замечательно, карта свободы. Карта свободы. Вот смотрите, вот эта карта свободы, она сформирует, да, чувство свободы, какого-то освобождения. Карта мир, мир в душе. Вы находите выход, вы находите объяснение всему. Это вас устраивает, вы с кем-то миритесь, вы с кем-то идете на компромисс, у вас какие-то дальние дороги, у вас пути, то есть вот 100 дорог у ваших ног, и поэтому у вас там еще в перспективе формируется новизна, новое что-то, двойка жезлов. Это как первый кирпичик заложить. Ну вот у вас на пороге карта мир, исполнение желания. Дальше, что еще на пороге? На пороге идет колесо судьбы, это колесо фортуны. Посмотрите, это может быть какие-то дороги действительно приближаются или удача, прям вот она, вот уже поднимается по ступенечкам. Это путь, это удача, это счастливый случай, это хорошие моменты в жизни. Следующая карта, ох, как на подбор идут старшие арканы, карта Солнца. Карта Солнца это успех, удача, это ясная голова, это радость, это тепло, это уют, это благополучие. Вот оно на пороге. Дальше идет карта Верховная Жрица. А что это я так? Смотрите, все старшие арканы. Верховная Жрица – это ведунья. Вы знаете, вы умеете. Верховная Жрица дает вам богатую интуицию. Это богатый внутренний мир. Богатый внутренний мир, вы знаете, это способность мечтать. Это способность сопереживать. Это способность дружить, любить, да? То есть каким-то высоким чувством. Это таланты, это глубокие знания, и это богатая интуиция. Я думаю, это ваш внутренний голос. Ну и еще, что на пороге? И на пороге деньги. Ну, вот это у нас порожек. Золотой получился, 4 старших аркана и денежки, ждите денежки. Какое-то вот, вы знаете, приближается хорошее время, по крайней мере, благополучное для денег точно. И это десятка, это не девятка, да, то есть которая просто говорит об успехе и прекрасных временах. Это идет как деньги в семью, да, семья обеспечена, дом обеспечен. То есть какие-то прям очень-очень хорошие события, очень хорошие события, они уже на пороге. Итак, еще раз повторюсь, карта мир.
это осуществление задуманного, это карта свободы выбора. Дальше колесо судьбы, это у нас идет колесо фортуны, то есть это фортуна поворачивается к вам лицом и говорит: сейчас у тебя начнутся такие времена, когда многое тебе будет по плечу и тебе во многом будет вести. Дальше идет солнце, а солнце, оно несет тепло, уют, благополучие, успех непременно. Дальше идет верховная жрица, которая все это поддерживает, да? Вот, и у вас вы будете знать, какой вам сделать следующий шаг. И это вам подскажет ваша интуиция. Возможно, какие-то глубокие знания. Может быть, речь идет о каком-то образовании, допустим. Вот. И о переездах может идти. Но Верховная Жрица, она всегда говорит о чем-то тайном, чисто индивидуальном. А дальше идет десятка колес. А десятка колес — это у нас десятка пентаклей или бубновая десятка, которая всегда говорит о деньгах. Вот. Даже не о материальном, то есть о каких-то предметах, а вот именно финансы, финансовый какой-то поток, и он у вас открытый. Ну и давайте посмотрим, что в двери стучит. Сегодня, завтра, послезавтра. Итак, смотрим, что у нас тут в двери стучит. Это у нас тоже цыганское таро. Вот оно. Итак, смотрим. В двери стучит королева кубков. Это вы сами. Ну, на первом месте, да. И, во-первых, это эмоциональная карта. Вы знаете, у вас, допустим, ну, когда человек отработает, да, рабочий день, когда он переделает все дела, он остается как наедине с самим собой, да. Вот. Может быть, вас захлестнут какие-то эмоции, эмоциональное состояние. Королева кубков — эмоциональная женщина. Это эталон женщины. Женщине свойственно где-то и поплакать, где-то посмеяться. То есть это эмоциональная карта, и вы сами. Дальше, что у нас здесь стучит? А здесь карта дурака. Женщина смотрит на ребенка, на что-то новое. Она смотрит, где у нее непорядок, кто как неправильно себя ведет. Она замечает какие-то ошибки за другими. То есть она в порыве эмоциональном, да, и может быть это ее волнует. Она смотрит, здесь неправильно положили, здесь неправильно поступили, здесь не так сказали, да. То есть она с одной стороны за ребенком смотрит, да, то есть ребенок его неосторожные какие-то шаги, вот, наблюдение за ребенком, хаос какой-то, да, то есть вот. Вы знаете, даже иногда, вот кто занимается животные не как дети, да, вот, то есть, может быть, вот кто-то что-то животноводством что-то связанное, да, или, допустим, какой-то домашний питомец, вот чем-то этим будете заняты, вот, а также смотрите на то, что что-то нужно упорядочить, в чем-то нужно навести порядок. Это вот прям в двери стучит у вас вот эти дела. Следующая карта по жезлов, активные хлопоты. У вас будет много работы и много дел. И нужно будет пошевелиться, вот, сидеть, лежать или скучать не придется, потому что показаны вот именно активные огненные хлопоты. Нужно будет делать много, нужно будет делать быстро и продуктивно. Следующая карта, что у нас на пороге? Туз кубков. Туз кубков, вот для того, чтобы быть самой довольной собой, вот, и чувствовать себя счастливой, нужно будет убрать какой-то беспорядок, да, навести что-то, упорядочить. Вы сами эмоциональный порыв, у вас эмоции на практичные действия, да, то есть сначала вы в каком-то таком возбужденном состоянии, вы видите, знаете, когда человек расстроен или у него эмоции вот через край, да, плещут, вот, он тогда много чего замечает, понимаете, он тогда начинает обращать внимание на какие-то недостатки других, он обращает внимание на какие-то недоделки, на то, что нужно сделать, и почему вдруг вдруг сейчас обнаруживается, что почему раньше этого не замечала, да, вот,
а нужно это попеределать, активные хлопоты. Значит, нужно засучить рукава и что-то делать. Дальше туз кубков, чтобы чувствовать себя счастливой, а также подумать о своей личной жизни, о жизни вообще о своей жизни и о любви. Это очень высокая эмоциональная карта, и это ваша жизнь. Дальше. И выпадает девятка пентаклей. Ждите. Кстати, туз кубков – это ваша жизнь. Это, знаете, как вот именно как линия жизни идет, да? Вот туз кубков. И ее перекрывает девятка пентаклей. Это бубновая девятка. Это карта здоровья. У кого-то идет поправление здоровья. Вот. А также ваша жизнь. Вы знаете, у кого-то может родиться кто-то в семье, да? То есть от вас, это ваши дети, ваши внуки, от вас идет, да? То есть у кого-то кто-то может родиться, маленький ребенок, допустим. Вот. Также девятка пентаклей обещает исполнение желания и благополучие, и прибыль. Ждите прибыль. У вас, смотрите, сейчас показана прибыль, потом показаны деньги. Вот. Потом еще какой-то приход денег у вас идет. А сейчас замечательные карты. Придется попеределать много дел. Вот. Причем самой. Я не вижу помощников. Самой. Дальше идет туз кубков. Это сама ваша жизнь. И она перекрывается девяткой пентаклей. Это карта здоровья, благополучия, подарков, каких-то прекрасных моментов, хорошего настроения. Карта здоровья. Вот так, мои хорошие. Слушайте, сегодня прям как на заказ. Как на заказ. Прекрасные карты. С чем я вас и поздравляю. Вот такой у нас сегодня получился расклад. Кому было интересно, заходите на мой канал. Оставляйте свои комментарии. Я всех вас благодарю за те отзывы, которые вы оставляете, за ваши теплые слова и пожелания. Ну а с вами была я, Елена. Всего вам самого доброго. До свидания.